Tonight we are going to worship the Lakshmi principle within us. Сегодня мы будем поклоняться принципу Лакшми в нас. Lakshmi is the goddess of wealth, prosperity, and also of health. Лакшми – это богиня богатства, процветания, а также и здоровья. Actually, your country is already blessed. Фактически, ваша страна уже благословлена, Because you have so many things here. потому что у вас так много есть всего здесь. Firstly, this country has got such a lot of petrol. Прежде всего, у вашей страны так много горючего, нефти. And if discoveries are made, there's much more. И если произвести исследование, то можно обнаружить ее гораздо больше. Then secondly, you have got beautiful timber. Затем также у вас есть прекрасный строевой лес. Then thirdly, you've got lot of steel, very good steel. Затем в-третьих, у вас есть очень много стали, причем стали очень хорошего качества. Also you have diamonds. А также у вас есть алмазы. So many things you have. Apart from that, you have so much of art. И у вас есть так много всего, и кроме этого у вас такие хорошие сердца. Also gold you have. И кроме того, у вас имеется золото. So all these things are in abundance in this country. Поэтому все эти вещи в изобилии имеются в этой стране. Only thing is, you don't yet have somebody who will manage to get to you people. Единственное, у вас нет подходящего руководителя, который мог бы все это организовать. I'm sure it will work out. Но я уверена, что это получится. But in SahajaYoga, we have to know that this principle of Lakshmi gives us a great sense of satisfaction. Но мы должны знать, что в сахаджа-йоге этот принцип Лакшми дает вам большое чувство удовлетворения. If you don't have satisfaction, then any amount of Lakshmi cannot help you. Если у вас нет удовлетворения, то никакое количество Лакшми не удовлетворит вас, не будет вам достаточным. One becomes very greedy. Вы становитесь очень жадными. You have something, but you want to have more and more and more. У вас что-то есть, но вы хотите иметь и больше, и больше, и больше. And for that, one adopts all kinds of methods and measures. И ради этого человек прибегает ко всевозможным методам и мерам. Thus, you also have a very bad mafia system here, Вот почему у вас имеется также очень плохая мафия сейчас, who are very greedy. которая очень жадная. For Sahajogis, one has to realize that he does not have to achieve anything he has already achieved. Как сахаджа-йоги вы должны понимать, что вы не должны ничего достигать. Вы достигли уже всего. First, people try to seek food Вначале люди пытались искать пищу in the Nabi chakra. в Наби-чакре. Then they eat, that is swaha. Затем они ели ее, что является свага. Then it is being retained in the body. Затем она накапливалась в теле. Now supposing somebody becomes very greedy of food, he gets sick, he has problems. Предположим, кто-то становится очень жадный в отношении пищи. Он получает проблемы, он становится больным. But he goes to the second state where he sustains it and called as svadha. Но он затем переходит во второе состояние, которое в состоянии удержания называется свадха. Because he eats thinking that it is, as a human being, his duty to eat. That's all. Потому что он думает, что его обязанность как человека есть. Это все. Not for taste, not for greed, not for showing off.
Не ради того, чтобы и ради вкуса пищи, не для рисовки, не из-за жадности. In a very simple manner, he eats. Он ест очень простым способом. Like in the West, I've seen people are very particular about where you put the spoon and where you put. Как на Западе я видела, что люди очень тщательно относятся к тому, куда вы положить ложки и другие столовые предметы. They spend thousands to buy those cutleries. Они тратят тысячами деньги ради того, чтобы купить эти кухонные принадлежности. Now the thing that is the worst for the Lakshmi principle is drinking. А самое плохое, самое наихудшее для принципа Лакшми – это пьянство. It is alcohol. Это алкоголь. They say in India that a bottle comes from one side and the Lakshmi runs away from another door. В Индии есть поговорка, что бутылка идет с одной стороны, а Лакшми удирает от нее в другую сторону. So, SahajaYogis don't need to drink. Поэтому сахаджа-йогам не нужно выпивать. They give up drinking, and thus Lakshmi principle can be established much more easily. Вы отказываетесь от пьянства, и таким образом принцип Лакшми гораздо легче может установиться в вас. Now, why should we have Lakshmi? Почему мы должны иметь это Лакшми? We should have Lakshmi because in the symbol of Lakshmi you can see the reason. Потому что мы должны иметь Лакшми, потому что в символе Лакшми мы должны видеть причину. First of all, the Lakshmi has got two beautiful pink-colored lotuses in her hand. Прежде всего, Лакшми имеет два прекрасных розовых лотоса в ее руках. That symbolizes that a person who has money should have a very comfortable house which is very inviting. Pink color is for love and invitation. Это символизирует то, что богатый человек должен иметь очень хороший дом, и этот дом должен быть дружелюбным. Now the beetle comes to the lotus and it has got all kinds of thorns on its body. Can you make it move? No. The beetle is a comes to the lotus to collect some honey. But it has got thorns on its body. Yes. But the lotus accepts. Жук идет в этот лотос, чтобы получить эту сладость, напиться этой сладости в лотосе. И хотя у него есть шипы на его теле этого жука, но лотос все равно принимает этого жука. It invites, you see, the lotus is very happy to have this beetle in it. И вы понимаете, что лотос очень счастлив тем, что он имеет этого жука в себе. Now the beetle is seeking the honey and it gets tired and sleeps inside the lotus. So the lotus gives a beautiful corona, the bed for it to sleep. Этот жук ищет этот мед в этом лотосе, напивается его, устает, и лотос приготавливает ему как бы удобную постель для сна, для отдыха. And all the fragrance of the lotus for that beetle. И все благоухание лотоса направляется на этого жука. Till the morning. До утра. Then when beetle has rested well, he gets his honey and then he flies out. Она следит за тем, чтобы этот жук хорошо отдохнул, и затем утром она раскрывается и выпускает его на волю. We can state poetically that the beetle respects, the beetle is respected by the lotus because it is seeking the honey. Мы можем поэтически сказать, что этот лотос уважает жука, потому что жук ищет меда. Even if it has got thorns, doesn't matter. Даже если у него имеются какие-то колючки на теле, ничего страшного. Thus, you people who have been seeking the truth have received it on your sahasrara, which is just like a lotus. Таким образом, вы,
которые являетесь искателем истины, получаете ее на сахасраре, которая подобна лотосу. Whatever you have done, whatever was the past, is not important. Все, что бы вы ни сделали, каково бы ни было ваше прошлое, не имеет значения. You get your dignity because you are seeking the truth. Вы получаете ваше достоинство, потому что вы ищете истину. Also, when people get saturated with Lakshmi, as in the West I have seen, they take to seeking. They get fed up. Также я видела, что на Западе, когда люди пресыщаются принципом Лакшми, они им пресыщаются. Because material things is not Lakshmi. Потому что материальные вещи не есть Лакшми. Because it doesn't give any satisfaction. Потому что они не дают никакого удовлетворения. So the other thing that Lakshmi has in her hand, what happens that she puts one hand like this. Поэтому второе, что Лакшми делает, она направляет свою вторую руку так, как показывает Шри Матаджи. This hand suggests that a person who has money has to give and share, not to take it for oneself. И это подразумевает то, что человек, у которого есть деньги, должен ими делиться, а не хранить их только лишь у себя. If they do not share, then they cannot enjoy the principle of Lakshmi. Если он не может делиться ими, то тогда он не может наслаждаться принципом Лакшми. When giving to others is so joyful, Потому что, давая их другим людям, он получает такую радость. another hand is like this. Вторая же рука так, как показывает Шри Матаджи. This hand of the goddess suggests that those who are under your care, your relations, your friends, all those people must be given complete protection by you. А вторая эта рука, направленная вверх, показывает, что те люди, о которых вы заботитесь, это ваши родственники или ваши друзья, должны получать от вас полную защиту. Anything happens in your family, anything happens to your relations or to your friends, you must stand by that person. Все, что бы ни происходило с вашими друзьями или родственниками, все, что бы ни было, вы должны придерживаться, стоять рядом с ним, помогать ему. Some people try to help their relations by, say, many politicians do that way, by cheating. Некоторые люди пытаются помочь своим родственникам, особенно политики делают так с помощью обмана. But by cheating, what you are doing is you are spoiling the life of that relation. You are not really helping. Но обманом что вы делаете? Вы портите жизнь этим родственникам, вы не помогаете им. So he'll be losing his name, his dignity, everything, especially his moral character. И этот человек потеряет свое достоинство, потеряет свой авторитет, и вы увидите, к чему это приведет. So with the Lakshmi, you must have your morality intact. Поэтому, имея принцип Лакшми, ваша мораль, нравственность должны быть в неприкосновенности. In a country like now, say, America and all such people, there are horrible films coming and people are taking to the signs, we call it a Lakshmi. В Америке и подобных странах происходят такие ужасные фильмы, что люди прибегают к тому, что называется, что будет анти-Лакшми. A person who has Lakshmi should dress up in a decent manner. Тот человек, у которого есть принцип Лакшми, должен прилично одеваться. Women and men. И женщины, и мужчины. I find on the street women walking with very short clothes. Я вижу, что на улице женщины ходят в очень узких юбках и очень коротких. With that, what will happen? Your Nabi chakra will be caught. Что с этим происходит? Ваши наби-чакры блокируются. And you will have problems with money. И эти люди получают проблемы. So the wealth that you have should be seen in your temperament, in your nature, in your behavior, in your living. Поэтому те деньги, которыми вы обладаете, должны как-то плавно выражаться в вашем характере, в вашем поведении. Moreover, the person who has Lakshmi has to be a very humble man. Чем больше человек имеет принципа Лакшми, тем более скромным он должен быть. For example, Shri Lakshmi is standing on a lotus.
Предположим, Шри Лакшми стоит на лотосе. Lotus is the lightest flower you could think because it floats over the water. Лотос – это самый наилегчайший цветок, о котором бы не подумали, потому что он растет через воду. So her temperament should be not of a very serious type, but of a very mirthful. Поэтому темперамент должен быть не очень серьезным, а очень веселым, радостным. And she doesn't show off because it's such a simple thing like a lotus to stand on that. И она не должна никаким образом рисоваться, потому что она стоит на такой наилегчайшей вещи, как лотос. So for people who have money or who have wealth, should not try to show off by very big cars and this and that. Поэтому те люди, которые имеют принцип Лакшми, не должны рисоваться большими и шикарными автомобилями и тому подобными вещами. That, of course, does not mean that you should become sannyasis. Это, конечно, не означает, что вы должны становиться саньяси. On the contrary, you should be very well dignified personalities. Напротив, вы должны быть очень достойной личностью. But there should be detachment. Но должна быть непривязанность. As you saw Raja Janaka, he was a king, and still he was so detached that all the saints used to go and touch the feet of Raja Janaka. Например, Раджа Джанака, он был королем, но он был столь скромным, что все святые приходили и прикасались к его стопам. So there was a fellow called Nachiketa. He asked his master, "Why do you touch his feet? He is a king." Был человек Начикета, который спросил своего учителя, почему ты прикасаешься к его стопам, ведь он король. So the master said, "All right, you go and meet him now." Так что его учитель сказал, хорошо, иди и повстречайся с ним сейчас. So what he saw was that Janaka had all the luxuries of life. И Ланака имел всю роскошь жизни. He was living in the palace, Он жил в дворце, and in the procession there were thousands and thousands of people who were throwing pearls on him. и в процессии, когда он шел, были тысячи и тысячи людей, которые бросали жемчуг на него. So Nachiketa thought he should get one pearl at least. Так что Начикета подумал, что он может иметь одну маленькую жемчужинку. Next day he went to Raja Janaka and asked him, "Give me self-realization." На следующий день он пошел к Раджа Джанака и попросил его, чтобы тот дал ему самореализацию. So Raja Janaka said, "I can give you all my kingdom, but not self-realization, very difficult." Раджа Джанака сказал, я могу отдать тебе все мое царство, но не самореализацию, это очень трудно. Because you are possessed by the idea of money. Потому что ты одержим идеей денег. Such a person cannot get realization. Такой человек не может получить реализации. He said, "All right, I will live here till I get realization." Он сказал, хорошо, я буду жить здесь, пока не получу реализации. Next day, Raja Janaka took him for a bath in the river, and he was enjoying the bath. На следующий день Раджа Джанака взял его на речку, чтобы получить ванну, и тот получил наслаждение от этой ванны. And people came and told him that there is a fire in his palace. И пришли люди и сказали, что его дворец в огне. But Raja Janaka was meditating. Но Раджа Джанака медитировал. He didn't bother. Его это не беспокоило. Then they said that the people who are in the palace have run away. И затем он сказал, что те люди из дворца должны убежать. Then he says that somebody said that now the fire is coming here. Но затем кто-то сказал, что огонь приближается сюда. Still Raja Janaka was meditating. Все еще Раджа Джанака медитировал. But Nachiketa ran out because his clothes were outside, so ran out to save his. Но Начикета убежал, и потому что его одежды были близко подошли к огню, и он побежал, чтобы спасти их от огня. And still Raja Janaka was not bothered. И все еще Раджа Джанака не беспокоило это. So when he came out, he told him, Nachiketa, this is all Mahamaya. Поэтому, когда он вышел, он сказал Начикета, что это все Махамая. This is how you are tested.
Это таким образом ты подвергался испытанию. If you are money oriented, you cannot get self-realization. Если ты ориентирован на деньги, ты не можешь получить самореализацию. She is the one who is testing. Она та, которая проводит это испытание. All the greedy people, all the people for money's sake do all kinds of things, as you have here, mafias, see, will be all punished. Все те люди, которые жадные, которые делают все эти такие вещи, которыми занимается мафия, все они получат наказание. In any case, they are not happy people, satisfied people. They are all the time worried. В любом случае, это люди неудовлетворенные, несчастливые люди. So, first thing you must have is satisfaction. Поэтому первое, вы должны обладать удовлетворением. This is a very important thing in modern times to understand. Это очень важно понимать в современное время. Because it said also in the economics that wants are not satiable in general. Потому что из экономики нам известно, что потребности в общем невозможно удовлетворить. You want today a carpet, all right, have it. Сегодня вы хотите ковер, хорошо, вы получили его. You work very hard, save money to buy a carpet. Вы очень напряженно трудились, экономили деньги, чтобы купить этот ковер. Then you have the carpet, you want to have a house. Затем, если вы получили этот ковер, вы хотите иметь дом. You never enjoy the carpet, Но вы уже не наслаждаетесь этим for ковром, which you have worked so hard. ради которого вы так напряженно трудились. Then you have a house, so when you get the house, you want to have a car. После того, как вы получили дом, вы хотите получить автомобиль. Then from car, you want, I think, helicopter, maybe an aeroplane. Затем, после автомобиля, вы хотите получить или вертолет, или даже самолет. This is how it goes on. Вот каким образом это продолжается. And you work so hard and you have no satisfaction. Вы так напряженно трудитесь и не получаете никакого удовлетворения. Because of this, in these modern times, people are extremely restless. Потому что в современное время люди очень беспокойны. There is no peace in your heart. Нет никакого мира в ваших сердцах. But if you have this Lakshmi principle in you, you will feel extremely satisfied with everything that is materialistic. Но когда у вас есть этот принцип Лакшми, вы испытываете полное удовлетворение от всего If you материального. have well and good, if you don't have well and good. Если у вас это есть, хорошо, если нет, тоже ничего страшного. But after that, this Mahalakshmi principle is awakened within. Но после этого этот принцип Лакшми пробуждается в вас. That you start seeking. И вы начинаете искать. And then that is also later on, as you have seen, is granted because you get your self-realization. И в дальнейшем вы видите, что это гарантируется, потому что вы получаете вашу самореализацию. So nothing to copy these horrible materialistic people. Поэтому не нужно брать пример с этих ужасных материалистичных людей. But we have to be satisfied with what we have. Но мы должны быть удовлетворены тем, что у нас есть. And we should express our love by giving something, whatever it is, to the needy person. И мы должны выражать свою любовь, давая все то, что нужно человеку, который нуждается в этом. I have seen myself. I find it very difficult to buy anything for myself. В отношении себя я могу сказать, что мне очень трудно купить что-то себе самой. If it is expensive, I think I should not buy. Если это дорого, то я считаю, что лучше мне не покупать это. So once I went to a shop, I wanted to buy a particular sari, but I thought it was too expensive. I didn't buy. Однажды я пошла в магазин, чтобы купить одно сари особенное, но я посчитала, что оно слишком дорого. But one SahajaYogi was with me. He went and bought it and gave it to me on my birthday. Но со мной был один сахаджа-йог, который купил это сари и подарил мне его на мой день рождения. And I just started crying. It's too much. И я просто заплакала, это для меня было слишком. We have stories like this in our Ramayana also, where Shri Rama ate the sour bear. Bear, we call it bear. I don't know. You to call it bear. У We нас have a есть story like that.
У нас есть истории, подобные этому в Рамаяме, когда на примере Рамы, того примера, когда он ел определенную ягоду. She told Sri Ram that she was an old woman from a downtrodden society, that I have touched every bear with my teeth, you see, and I found out that none of them are sour. Была очень пожилая женщина, которая считала, что находилась в том обществе, в низах общества. И она сказала, что она собрала эти плоды для Шри Рамы, и каждый этот плод она попробовала на зуб, так, чтобы кислые плоды отложить в сторону. In India, nobody eats anything which is touched by mouth on any food is regarded uttishta, is something wrong. Если в Индии кто-то ел уже какую-то пищу, то никто не будет после него ее есть. But Sri Ram immediately took. He said, "Oh, how sweet of you to have done this testing for me." Но Шри Рам немедленно взял у нее эти плоды и сказал: «О, как приятно, что вы протестировали и испробовали все эти плоды для меня». But his brother was very angry. He didn't like it, Lakshmana. Но Лакшмана, его брат, был очень зол, ему это вовсе не понравилось. Sri Rama ate. He said, "I've never eaten such beautiful bears." Шри Рам же вкусил их и сказал, что я никогда в своей жизни не ел столь сладких плодов. Прекрасно. So his wife Sita said, "Give me also a little bit. I'm your half thing. You should give me." Так что его жена Сита сказала: твоя вторая половина, ты должен и мне дать попробовать их. So when Sri Rama gave her, she ate. She said, "Oh my goodness, what a beautiful fruit this one is." Так что, когда Шри Рам дал ей эти плоды, она попробовала их, и она сказала: «О, какие-то замечательные плоды». So Lakshmana said, "Why not give me?" He asked his sister-in-law, "Give me also." He said, "No, because you were so angry." И Шри Лакшмана тогда сказал, что почему бы тебе не дать мне, как моей родственнице, эти плоды? Но она сказала: нет, ты уже сказал, отказался от них. But she gave it to Lakshmana, and Lakshmana said, "I have never eaten such beautiful fruits." Но она в конце концов дала их Лакшмане, и он сказал, признался, что я никогда не ел столь замечательных плодов. What was in that bear was nothing but giving sense of this old lady. Что было в этих плодах? Это то чувство, которое эта пожилая женщина хотела передать. She didn't have anything to give. She was a poor lady. So she did all this just to give to Sri Ram. Она была бедной женщиной, она не могла ничего дать его, и поэтому то, что она подобрала, она хотела со всей любовью дать Шри Раме. So the sharing of your things is an extremely joy-giving thing. Поэтому то, когда вы делитесь с другими людьми вашими вещами, приносит исключительную радость. The other day we had brought some presents. I mean, nothing so great, but you also enjoyed it, and I too enjoyed it. На днях мы привезли подарки, и в них нет ничего особенного, но я уверена, что вы получили наслаждение от них. That is how we all have to live. That is how all of us have to live together, sharing things. Вот как мы все должны жить вместе, делить, разделять вещи. Don't think about yourself, think of others. Не думать о себе, а думать о других. Think what others like. Думать о том, что нравится другим. In India, the Grahalakshmis are that way very good. В Индии Груха-Лакшми относятся очень хорошо к этому. They know what you like to eat. Они не хотят, чтобы вы кушали. So if you go to their house, immediately they will ask, "Please come for dinner." Если они не приходят в ваш дом, то они сразу просят вас прийти на обед к ним. And they will make what I would like, I would love to eat. They'll go out of the way to make that. И они приготовят ту пищу, которая вам очень нравится. Они при этом пойдут на любые жертвы. But not only for me, for anyone.
Но не только лишь для меня, для любого человека. It's such a joy-giving thing to cook for others. Это так приносит такую радость готовить для других пищу. So the principle of Lakshmi is only enjoyed when you share it with others. Поэтому принцип Лакшми только лишь тогда действует, когда вы разделяете вещи с другими людьми. My father was a great realized soul. Мой отец был великой реализованной душой. And he never used to close the doors or windows in the night. И он никогда не закрывал ни двери, ни окна на ночь. And one day a thief came and took away the gramophone that he had. И однажды пришел вор и унес с собой граммофон, который был у моего отца. So he felt very sad that he's taken away the gramophone now. What about records he can't buy? И поэтому был он очень опечален, потому что где он теперь мог слушать свои записи? How will he play? Каким образом их можно будет проиграть? So my mother joked that better give it in the newspaper, that you better, to the thief who has taken away our gramophone, please come and take away the records also. Поэтому моя мать порекомендовала, что дай объявление в газетах, что тому вору, который украл мой граммофон, мы предлагаем взять и наши пластинки. This is the sign of Lakshmi principle. Это признак принципа Лакшми. One who is satisfied and is happiest when he can give something. Тот человек, который удовлетворен, более счастлив, когда он отдает вещи. If you give with one hand, you will get with from 10 hands. Если ты отдаешь одной рукой, то получишь из 10 рук. So we have to learn to share. Поэтому мы должны научиться делиться. As it is, you are giving the highest thing to others. И, That is self-realization. и фактически, что вы даете людям, другим, наивысшее – это самореализацию. What more can you give? Что более вы можете дать? You must have seen when you give self-realization how happy you feel. Вы, должно быть, заметили, что когда вы даете реализацию другим людям, насколько вы счастливы. The greatest happiness and the greatest joy is in giving realizations to others. Величайшая радость и величайшее счастье – это давать реализацию другим. I have seen people, their faces change, and the people who are giving realization, their faces also get full of light. Я вижу, как меняются лица, выражение лица у людей, которые дают реализацию, а те люди, которые получают ее, их лица полны светом. We are a new society. We are people of new age, where we have got our satisfaction in higher things. Мы люди новой эры, которые получат реализацию, удовлетворение от гораздо более высоких вещей. There are many SahajaYogis who have been working, giving realization, but there are many who do not. Есть очень много сахаджа-йогов, которые работают в плане дачи реализации, но многие также и не дают ее. Unless and until you share your joy with others, you will not be happy. До тех пор, пока вы не будете делиться вашей радостью с другими, вы не будете счастливы. I heard the other day one lady told me that her father, mother are against SahajaYoga. Я слышала на днях, как одна женщина говорила мне, что ее родители против сахаджа-йоги. I said, what is your relationship? Я спросила, каковы твои родственники? Кто они? She said, I don't talk to them, I don't like them, the way they are against SahajaYoga. Она ответила, что я не говорю с ними, я не разговариваю с ними, потому что они против сахаджа-йоги. I told her, you change your attitude. Я сказала ей, ты должна изменить свое отношение. Take some flowers for them, some present for them. Ты должна приносить им какие-то цветы, какие-то подарки дарить. Talk to them in a very sweet manner. Говорить с ними очень приятным языком. Because you have become such a dry person, that's why they don't like SahajaYoga. Потому что из-за того, что ты стала таким сухим человеком, им не нравится And сахаджа-йога. it worked. The parents are now in SahajaYoga. И это очень хорошо сработало, потому что ее родители сейчас в сахаджа-йоге. So the attitude of a SahajaYogi towards the non-SahajaYogi should be of helping,
of supporting, of sharing. Так что отношение сахаджа-йога к не-сахаджа-йогам должно заключаться в том, чтобы помогать этим людям, делить с ними вещи какие-то. But I must warn you, there are some Sahajogis who will try to have their own party. Но я должна вас предупредить, что есть некоторые сахаджа-йоги, которые хотят организовать свои собственные партии. They are very power oriented. Они очень ориентированы на власть. They will have an exclusive party. И у них будет исключительная какая-то партия. It is a dangerous sign. It's a cancer. Это признак очень опасной вещи, это признак рака. Everything should be collective. Все должно быть коллективным. Anybody who does that kind of thing, you should know, is a possessed person. Вы должны знать, что любой, кто делает такие вещи, это одержимый человек. And you will be harmed if you follow such a person. И вам будет нанесен большой вред, если вы будете следовать такому человеку. We are all collective. We have to know everything among each other, and we have to live like one family. Мы должны быть коллективными, мы должны все знать друг от друга, и мы должны жить как одна большая семья. Not only in Russia, but all over the world. Не только лишь в России, но по всему свету. Once you develop that kind of a love for everyone, then you will be surprised you have become a great personality. Как только лишь вы разовьете эту огромную любовь к другим, вы почувствуете, что вы стали великими личностями. That means a drop becomes the ocean. Это означает, что капля стала океаном. I can go on saying about Lakshmi principle for hours today. Я могу говорить о принципе Лакшми часами напролет. There are 9 Lakshmis, Есть 9 Лакшми, but next time I'll tell you. но на следующий раз я расскажу вам о них. One of them is Graha Lakshmi, is the housewife. Одна из них Груха Лакшми, которая домохозяйка. And another is the Raja Lakshmi, which is the power of a king or of a person who is administrator or who is a bureaucrat. Вторая является Раджа Лакшми, которая является человеком, который есть король или же какой-то администратор. But I would request you to understand that you have got the greatest treasure that very few people have got in this world. Но я должна вас предупредить, что у вас есть величайшее сокровище, которое имеет в этом мире считанные единицы. Nourish it with your love. Питайте ее своей любовью. Nourish it with your compassion and peaceful existence. Питайте ее вашим состраданием и миролюбивым существованием. If there is any problem, anything, suddenly you must become peaceful within. Если имеется какая-то проблема, что-то не так, вы должны моментально становиться внутри себя миролюбивыми, спокойными. Then immediately you'll find solution will come before. То тогда вы сразу же обнаружите, что решение придет к вам. This is the subtle of Lakshmi principle. Это тонкость принципа Лакшми. I hope all of you will develop it and enjoy it. Before I come next year, I will see that you all have, each person has given realization at least 200 people. Я надеюсь, что вы разовьете это в себе в большой степени. Я также надеюсь, что каждый из вас на следующий год, когда я к вам приеду, каждый сахаджа-йог даст реализацию по крайней мере 100 другим людям. You got powers. У вас есть такие способности. You got powers. You have knowledge. Don't waste it. У вас есть силы, у вас есть знания. Не тратьте их попусту. We have to save the world. Мы должны спасти этот мир. So may God bless you all. Итак, да благословит вас всех Бог.